Всем мятного времени суток, мои котятки. И сегодня я открываю новую рубрику на канале, которую я не разрешаю брать для вашего видео. Извиняюсь, но это так. Кстати, как вам моя рисовка? Продолжать ли мне подобное делать? Что-то я затянула с приветствием. Интро в студию. Help me get away from myself. I wanna fuck you like an animal. I wanna feel you from the inside. Итак, новая рубрика заключается в том, что я делаю скины от нейросети. Приступим. Как думаете мне сделать другую рубрику, где вы мне задаете эмодзи, а я по ним делаю скин? Если да, то пишите в комментарии. Очень прекрасный окрас получился. 9 разделить на 10. Я бы добавила еще шляпу, но ее у меня нет. Зато скоро куплю ее. Как думаете, продолжать ли мне такую рубрику? Я когда создавала этого персонажа, то уже придумала ему историю и имя. Точнее био, а не историю. Это огненная метель, ей на данный момент 37 лун, она воительница теневого племени. Также, у нее есть котенок, который в дальнейшем сбежал с племени, ему не нравилось быть, потом познакомился с ночной грозой. Котенку очень понравилась серая кошка, что он признал ее мамой. На этом у меня все, мои котятки, подписывайтесь на канал и ждите новых роликов.